Почему ремонтным службам важно иметь, KPI? Вообще есть предприятия, где KPI нет? Наверное, такие же бывают? Таких предприятий, скорее всего, не бывает, потому что хотя бы какой-то минимальный набор, да, с какой готовностью работает оборудование. Пускай даже без информационных систем, но сотрудники собирают зачастую где-то в Excel, в Access, в каких-то там офисных приложениях хотя бы минимальную информацию о том, что происходит с их оборудованием, собирают информацию о том, сколько сотрудников, хоть как-то планируют. То есть, поэтому минимальный набор KPI, как самый часто встречаемый всем известный КТГ, они всегда точно есть.